У нас просто після гри е, Сергій Кравченко от, е, дав оцінку дієм не тільки от, Віталію Романом взагалі арбітражу в Україні. Коли найемоційніша була ситуація на полі, здається, ви єдиний, хто хотів е, команду на полі залишити, щоб вона продовжила. Мати? Ну, емоції ясно, що і у мене емоції у тренера. Но... Ну, выводить команду с поля, но ну, это же мы, чтоб не превращали мы уже в премьер-лигу в цирк какой-то. Ну и хорошо, что не увели. И очко, а так бы что увели 0-3, скандал, позор. И, ну, не знаю, я так посмотрел, чуть-чуть повтор. Может быть, может быть, пенальти и был, хотя он сам подставлялся. Ну а как на карточка? Я, я не понимаю этого. Халис, да, полностью судя в игру. Да, мне кажется, он поймал за пару и не знаю. Я говорю, или квалификация, я не хочу ничего говорить на зарю. Работают они судьями, не работают. Надеюсь, что нет, но непонятно. У меня я опорный полузащитник, десятая минута игры. Первое нарушение, я получаю желтую карточку, но непонятно. Опять же, я уверен, что судью оправдают. Я вчера смотрел передачу, Золот... как он, «Золотой свисток». Ну, я это просто, ну действительно смешно, уже если это показывают, просто возьмите пример с Польши, ну это страна, которая меньше нашей, по потенциалу я считаю, ниже нашей страны, и у них там порядок, и все отлично, и судьи дают интервью, пусть сейчас Романов даст интервью и скажет, как, почему он так поступил. Ну, конечно, не будет, потому что действительно вчера все прекрасно рассказали, показали. И, ну, смешно, тратится деньги на калину, а в э, Польше, в соседней стране, я не знаю, этот человек, наверное, там за 5000 евро навел порядок, все прозрачно, выходит судья, дает интервью. Пожалуйста, пусть объяснит моменты. И, и никаких вопросов не будет. Он скажет свое мнение, почему он удалил, почему он поставил пенальти. Это будет какое-то, ну, хоть, а у нас все закрытое, все, ну, не, не хочу.